Всем привет! Это я, Бекзан. Вот, держит камеру и Мас. Привет всем. Кстати, мы делаем в этом озом эти дрова. Там будет банька потом. Все хорошо будет. Да? Ой, прям очень нравится. Да, даже моя рука почувствовала. Даже перчатки чувствует. Прикинь? Что потом положу? А давай сейчас. Ой. Опа. Даже и чуть-чуть не обгорело. Вот жалко. Это стекло как-то выдерживает колоссальные градусы. Там, похоже, 1000 градусов, да? Кстати, мы делаем шашлыки. Да. Сейчас я вам покажу. А пока буду смотреть это. Там шашлыки. Вот. Интересно, почему там нету дыма, только колоссальный зал? Согласен. Потому что дым там же, где огонь, и поэтому там не видно. Но я как-то вижу. Чуть-чуть. А я вижу, я понял, потому что я там в баньке ходил, посмотрел. Ага. Там вот такой есть труба. Похоже, там идет дым в трубу. Да, я чуть-чуть вижу, как дым выходит из огня. Я вижу, как там какая-то дырка. Вот, похоже, это. Надеюсь, у нас какой-то горячий предмет сейчас не полетит на нас в лицо. Да. Только там уже нет угля, только там деревенский уголь. Буду готовиться это положить. У меня даже чехол от телефона горячий стал. Да? От этого огня. Все нормально записывается. Да. О! Только что-то бомбануло. Ой, мне сейчас надо как будто затвориться от температуры. Что, хватит? Это наша атаска. Покажи. Ладно. Радиоводский мотоцикл. Вот мотоцикл. Еще посмотрим. Я не знаю. Прям колоссальный зал, да? Да. Прям очень хорошая графика, да? Да. Я не здесь, там нету этих белых. Там только эти. Оранжевые и желтые. Да. Тут прям очень хорошая графика на камере, да? Да. Тут 4К 60 FPS. Только потом ничего не снимает, как вот этот из реальной жизни, да? Снимает, просто смотри. А, просто там слишком длинный зал? Нет, просто там... Я не знаю, как это объяснить, но он вроде на огонь никак не действует, это просто иллюзия. А так он снимает 4К 60 FPS, но мы видим, наши глаза видят 8К 120 FPS, я в интернете прочитал. У нас получше? Нет, получше. А получше? В 2 раза лучше у нас глаза. Но зато камера это почти передает всю реальность. Да. Похоже, эти черные дыры тоже могут на нас тоже иллюзии делать, да? Да. Прям хорошо видно, да? Кстати, моя рука потихоньку горит. У меня нога прям жестко горит, он даже ближе. Именно тут потом.
Мега горячий, да? Реально, как будто у тебя нога болеет температурой. Я пока вот эту ногу еще убрать. Подожди-ка я это... О, наконец-то холодный стал. Да. Комната. Кстати, там что-то двигается. А это пыль. Хочешь посмотреть? Нет, зачем? Вот. Это пыль. Там просто пыль падает. Кстати, я там один раз, где огонь был, шашлык, пока что никакой надо, я там пауку засунул, который муравей тащил. Что-то только что пернуло. Что? Это сальца получше, да? Наверное. Прям получается жутко, да? Опять началась эта глобальная температура. Это тебе железная штука помогает, чтобы закинуть вот это. Чтобы Прям поглубже. Не надо больше. Все, уже хватит. Уже больше держать, уже все, не лезть уже больше. Все.